15 августа 1926 года в нечеловеческую жару 70-тысячная кантонская армия под командованием Блюхера и Чан Кайши выступила в поход. Она была хорошо обучена и вооружена. Первая цель – столица провинции Хунань – Чаншу. Стремительным ударом революционной армии город был взят. Следующим на очереди стал город Учан, окруженный древними толстыми стенами. Первый приступ был отбит мы не вегетарианцы. Я возьму их в штыки», – чеканил Блюхер и бросил на штурм две отборные дивизии. Вспоминали, что китайский генерал плакал, отправляя своих солдат на верную гибель. Ценой огромных потерь крепость была взята, а отличившиеся дивизии прозвали «железными». Следом пал город Ухань, и был открыт путь к Тихому океану. Взятие Шанхая вызвало настоящее ликование в Москве. Сунь Юцен этого триумфа не застал. Но он оставил политическое завещание, адресованное Гаминдану и советскому правительству. Приемником сумдицена стал Кайши. Он не разделял мечту своего учителя о тесном братском союзе с СССР. После победоносного завершения Северного похода он посчитал, что больше не нуждается в помощи советских военных и отправил их на родину. Говорят, Блюхер в сердцах бросил, что такое русская революция я знаю, но что такое китайская затрудняюсь сказать. В Ухане, например, крестьянские комитеты делят помещичью землю, а все китайские офицеры и генералы – помещики. Мы воюем за революцию, а они недовольны и тут же требуют навести порядок. После того, как Чан Кайши, по сути, порвал отношения с Москвой, он установил в Китае режим жесточайшего террора. Непосредственным поводом к государственному перевороту Чанкаши стали события в Шанхае. Когда к городу приближалась революционная кантонская армия, патриоты во главе с коммунистами подняли в городе восстание. Это народное выступление до смерти напугало живших в Шанхае иностранцев. В город в срочном порядке были введены дополнительные контингенты английских и американских войск. Одновременно руководители иностранных миссий потребовали от Чанкаши принять меры. Китайский Бонапарт посчитал момент удобным для осуществления давно лелеемых им планов. Свою позицию Ченкайши определил предельно четко. Коммунизм означал бы разрушение Китая. Коммунизм, примененный к Китаю, равносилен ошибочно прописанному врачом лекарству. Шанхайское восстание было подавлено с предельной жестокостью. Ежедневно в течение многих месяцев жители города были свидетелями многочисленных расстрелов без суда и следствия. Повсюду на шестах и фонарных столбах были выставлены клетки с отрубленными головами казненных. Волна террора и кровавых репрессий быстро охватила всю страну. Коммунисты были изгнаны со всех постов, которые они занимали в Гоминдане. Одновременно Гоминдан принял специальное решение о пресечении деятельности Компартии. На коммунистов была объявлена настоящая охота. Их не просто убивали, а пытали, обливали керосином сжигали, живьем закапывали в землю. Днем рождения китайской Красной Армии считается 1 августа. Именно в этот день, в 1927 году, в городе Наньчане, верные коммунистам полки разоружили гоминдановские части. Пять дней восставшие контролировали город, но затем под натиском превосходящих сил противника были вынуждены уйти в сельские районы, охваченные крестьянскими волнениями. Так началась затяжная гражданская война, в которой многие бывшие соратники по борьбе оказались по разные стороны баррикад. И именно в это время на первые роли в Компартии Китая выдвигается Мао Цзэдун, Выходец из зажиточной крестьянской семьи, он рано проникся идеями коммунизма и стал активистом революционного движения. Тем над Китаем нависла новая угроза. Осенью 1931 года после серии провокаций японцы захватили весь северо-восток страны – Маньчжурию. На занятых территориях они устанавливали жесткий оккупационный режим, обыски, аресты, казни недовольных стали повседневным явлением. На территории Маньчжурии было провозглашено прояпонское марионеточное государство Маньчжоуго, ставшее плацдармом для дальнейшего продвижения войск агрессора на юг Китая. Но даже угроза независимости страны не примирила коммунистов и гоминьдановцев. В итоге ослабленной длительной и кровопролитной гражданской войной, раздираемой внутренними противоречиями, Китай так и не смог найти в себе сил для достойного отпора японской агрессии.